Ну что, привет всем. Всем привет, дорогие друзья. Долго мы не смогли сидеть на одном месте после такого плачевного результата. Ну как плачевного, вот тоже мы предполагали, что так будет. Не, ну конечно, все как обычно, все, что от нас зависит, мы как бы свои меры эти выполняем. Продержались, в общем, мы еще 3 дня. Да, сегодня пятница, снова мы с работы, но завтра хорошо хоть суббота, Выходной, так что поэтому, да. в принципе, до утра так, ну Опять, чуть-чуть да, опять, дальнего. ну, грубо говоря, ночь, ну, чуть-чуть утром мы застанем. Ну да. Ну, как получается, так получается тут уже. Вот, по рыбалочке что расскажем. Ну, были планы поехать в 2 места, решили поехать, но опять-таки... В одно место, да? В одно место, да. Поедем мы на Плиты. Опять-таки там сильно не грешите, потому что у нас сейчас идут такие зимние приключения. Мы тупо... Нет, ну на Плиты почему? Потому что там ямы, там Да. глубина. Рыбы сейчас ты в другом месте не найдешь. Поэтому Да, едем туда, как бы именно что-нибудь увидеть. Просто сегодня опять также там будут небольшие корректировочки. Что-то где-то как-то. Места, в принципе, знаем. Поедем именно вот на ямы. Там 10, ну 8-10 метров да, по-любому, да? То есть не вот эти места там, где все ловят летом, а именно чуть-чуть другие, в дебри. Все, что из этого выйдет, Ну, увидим увидите, все конечно. вместе, потому что мы всегда... Не, ну мы узнаем, а вы увидите Да, потом. да, да. Как бы мы, как и вы, такие моменты мы не обрезаем, это моменты есть по факту. Мы едем на рыбалку, да? Конечно. И по факту все, что у нас получается, то мы и выкладываем. Ну все, увидимся на воде. Ну, естественно. Поехали. Ну вот так вот, только сказали, опять под дождем. А дождь у нас резко поменялся на снег. Да, сегодня у нас, ребята, будет вообще прям ночной выезд под снег. Да красота будет. Как говорится, погода не пугает. Нет плохой погоды у природы. Чим. Слышь, давненько тут не были, глянь уже. Хорошая. Выломали. О. Так. Люди даже есть. Люди присутствуют. Нормально, Лос. Слышь, а мусорка, конечно, вообще. Вот, Виталий, вот это место. Песочек. Да, все, вот здесь вот мы и прибомбимся. Уровень воды, да. Может и подзалить, конечно. Так, ну все, ребята, на место пришли, сейчас будем раскладываться потихоньку. Виталь, квивер не твой? О, точно. Это мой, двухунцовый, наверное. Так, что там по палочкам? Да все как по стариночке. Да. Верный. Не, ну так как ночью будет у нас мороз, кольца должны быть побольше, поэтому можно было взять и лайты. Тоже, конечно, не такие уж и большие, но что есть, то и ставим, короче. Все, Виталя. Самое главное, что? Самое главное. Замочить подсак, да?
Ну, ребята, какая водичка прозрачная. Кайф. Так, все. Стоим. Палочку. Так, ну у меня тоже ничего не меняется. В этом сезоне, да, покупок пока нету никаких, поэтому все на старенькое. Сейчас будем монтажи вязать, попробуем на отводах. Такие отводики закинем. Присыпочку сразу 100 грамм, глубина большая. По течению тоже не знаем, пока южный ветер, я думаю, сотки хватит. Да, это? Конечно. Все, тоже сыпочку достал. Да. Все, вот так вот выглядит монтажик. Отвод. Серега там рассказывает, кому интересно, Сергей Чен, ВКонтакте напишите, пообщайтесь. Хороший мужик, хорошо рассказывает. Вот суть этого отвода. А ну, Витос, подержи плетню. Ну, так как мы понимаем суть, да, этого отвода. Вот получается плетня. Вот она лежит. И вот за счет вот этого отвода поводок поднимается. Он не на дне лежит сразу, а поднимается и вроде как по течению должен играть. Ну, так как по его словам. Сколько, в принципе, пробовали, ну, не знаем. Сегодня вот решили так. Так, что у нас? Да что у нас? Все то же самое. 0,9 леска. Самые маленькие крючки. И все. Колышки, блин, положили, не положили. Что-то вообще пока непонятно. Но по дистанции, в принципе, мы знаем. Вот так вот дождь идет, чтобы сумку не заморать. Пока наклеим вот так. Подскользнуться бы здесь. Не подскользнуться бы здесь. Так, вот маленькие льдинки начинают плавать. Лишь бы ничего не принесло. Короче, течение, друзья, у нас влево. Это против шерсти. Вода приходит. В общем, будем смотреть. Слева вот там опять какой-то цмыкарь. Короче, никуда мы от них не можем спрятаться, от этих цмыкарей. Ну, цмыкает тут, хрен его знает. Тихо! Чего? Поводок лежал на крышке. Лежит. Так, сейчас мы будем это все закрывать. Значит, что у нас? Мотыль опарыш, мотыль насадочный. По прикормочке все вот так вот у нас. Мы, как обычно, замешали на работе. Сегодня 3 килограммчика. Много не стали мешать. Сейчас смысла нету. Все. Вот такой корм. Лещ светлый, лещ темный. Неизвестного происхождения. Надо немножечко тубрюк почистить место. Чтобы было красиво все. Так, ну, в принципе, чистенько, нормально. Да, Виталий? В чистоте же лучше. Так, все, сейчас будем перекусим, а то с работы. Все, ребята, перекусили. Вот смотрите, если
на камеру передастся. Смотрите, как интересно. Возле берега просто кишит малек. Я такого не видел вообще ни разу. Чтобы рыба прям так присутствовала, еще мелкая. Трется. Все, по 5 закормочных дали. Виталя чуть подальше. Я поближе, да, Виталь? Сейчас будем мониторить. У меня прям течка там прям присутствует. Посмотри, на плетню уже натянула. Ну это хорошо, хорошо. Груза тяжелые есть, поэтому в принципе. Все, сегодня на плитах у нас получается мы с Виталиком, один бурильщик и на лодке кто-то стоит. И причем стоит как бы не буря, да, а нормально стоит ветер. Поэтому время есть, сейчас будем прыгать по дистанциям, смотреть. Время есть, поэтому все. Тоже, да, ну выпил, иди выкинь, да? Зачем? Так, у нас пошел снег. Сейчас с Витосом дрова ищем. И вот такой бонус прилетел. Кто-то оставил тут бутылочки, дрова. Еще даже сухое, поэтому сейчас мы будем делать костерчик. Все попалим, все, что не нужно. Палки стоят. Кормим, пробуем. Может быть, что-нибудь в этот раз и получится. Короче, мелочи нет, по крупнику сразу пойдет. Горелка в помощь. Конечно. Ну да, чтобы хотя бы руки высыхали, да? Ну да, руки мокрые. Ну, влажность всё такая. мокрое. Снег пошел. Ну красиво, конечно. На утро вообще будет красиво. Да, ночью вообще С лещом передают. сфотографироваться. Ух, на снежке. Раскидали дровушек. Все, тепло будет. Дровишек нашли, спасибо тому, кто пакет оставил с дровами. Потому что ночью у нас сегодня -3 будет. Руки уже замерзли, надо греться. Поэтому все, костерчик у нас обеспечен. Вон, гамиков набрали. Подготовка идет полным ходом, короче, у нас к следующему сезону. Вот этот ставили. Сейчас поставим. Просто карточный веер. Ну а куда деваться? Сейчас поставим. Опять 4. Вот они, 16-е. Но я же говорю, сейчас будем пробовать вообще 0,08, наверное, и 16, да? Да? Чтобы было вообще просто все мизерное. Это что такое? 10 сюда. И что еще можем поставить? 17-10. Ну, вот тоже неплохо Ну, может. 18-10, конечно. Или Вот тоже, да, 16 16 поставить. вообще красавчик. 22-10 самые, Ну, самые это популярные, популярные, блин, да. поэтому их всегда мало. Кайф. Красотища. Тепло. Зато комаров не будет, да, Виталь? Снег, да, белые идут, белые мухи идут. Да, снег валит, он уже засыпает все. Да, костерчик вообще прям то, что надо.
Короче, ребят, по рыбке. Опять ничего пока. 11 часов ночи. Сейчас занимаемся очисткой берега. Все бутылки, весь пластик, всю бумагу. Все палим. Хоть что-то сделаем полезное для плит. У нас дождь опять идет. То снег, то дождь. Хрен поймешь. Короче, пока рыба не отзывается, занимаемся вот такими процедурами. Посмотрите, ребята, как у нас меняется погода. Был дождь, а теперь засыпает снегом. Все. Костер потух. Это конец. Снежки будем лепить. Да, уже полепили. Просто вот ростовская погода. Приехали в дождь. Приехали в дождь, пошел снег, ветер. Все, холодно, тепло. Да. Все, короче, ребята, будем собираться. Уже реально просто, ну, не хватает уже. Руки уже падают. Все в снегу. Вон на воде тоже непонятно что. Снег. Все тянет. О, холодно. Все, перетащили, затащили. Это ужас какой-то. Это просто жесть. Ну, у нас по-другому не бывает. Все мокрое, все в снегу. Сколько на улице показывает? -2. -2 у нас уже. Короче, что? Поклевки мы опять ни одной не увидели. Хотя надеялись, но не от нас это все зависело, Ну да. поэтому... Даже странно, что даже вообще ни одного рыбака не было, да? Вообще ни одного рыбака, да. Просто никого. Ну, ничего страшного. Ну как бы да, сюда приехали просто для проверки. Есть рыба, нету рыбы. Как бы это все делалось именно для себя. Ну, естественно, для вас. Хотели показать рыбу. Поэтому я думаю, то, что все, сейчас мы с Доном немножечко прекратим. Ну, понятное дело, Да? уже, да, уже все, поедем. Делаем просто для себя какие-то выводы. Просто уже сами соскучились, уже самим кайф потягать, половить хоть любую, абсолютно. Уже, наверное, даже бычку бы были рады. Ну да, хоть что-нибудь, ну куда? Как бы смотреть на палку там 8 часов, которая даже не шевелится, ну вообще как бы неинтересно. Поэтому следующие выезды будут Да, ребята, все-таки другие места. у нас тоже было много планов, куда поехать. Но так как у нас выходные заняты, вот, поэтому всего лишь ночь, поэтому решили все-таки съездить на плиты.
Ну дай бог, что дальше все будет хорошо. Все-таки поедем, попробуем сазанчика половить, Конечно, попробуем на пикера половить. Конечно, попробуем. Рыбку. Там-то рыбка по-любому есть, водичка теплая. Ну, по рыбалке сами прекрасно видели. Начали с дождя, закончили снегом. Сейчас уже вообще минус. Причем снега уже навалило так прикольно. Все, что, будем отдыхать? Да, да. Поедем домой, высыпаться. Все, ребятки, давайте, до новых встреч. Увидимся на водоемах. Пока-пока.